Друзья, всех витаю. Сегодня 15 июля и мы снова на пляже Собачка, я покажу вам состояние дна вот этого участка побережья. Сразу скажу, что был очень сильный э, сгонный ветер, и сейчас временно вода вот э, такой прозрачности, но ситуация меняется буквально каждый день. Не факт, что завтра вода будет такой же чистой. Вот мы видим громадное количество органических остатков. Сразу хочу сказать, что такое э, количество, э, скорее всего, присуще на сотнях километрах побережья, но именно э, в ближайшее то есть от берега линии, береговой зоны. Но особенно это выражено в Одессе, за волнорезом накоплено такое количество мусора. Что касается общего состояния, систем биологических. Вот мы видим большое количество ракообразных, в частности креветок. А вот медийные банки очень-очень сильно пострадали. Особенно пострадали медии, которые находятся за волнорезом. Вот в этой нашей прибрежной зоне. Но, как я уже и говорил, больше 50-60% меди погибло. Вот мы видим состояние колонии на волнорезе. Собственно, за волнорезом ну, со стороны моря ситуация несколько лучше. Вот это камень на глубине где-то трех с половиной метров да есть погибшие крупные мидии но в целом их значительно меньше чем на самом волнорезе вернулись возвращаются бычки вот мы видим крабы и сразу после просмотренного вам станет понятно, откуда каждую ночь после волн на берегу берется такое количество остатков тростника. Ну, вы видите, что весь берег буквально усеян этим тростником.